Вы когда-нибудь себе представляли, как Бог стоит у двери и стучит? То отворит. Войду и буду вечерять с Ним, и Он со мною. Осталось только задать вопрос. Где сейчас Бог в твоей жизни? Стоит и стучит? Или Его сердце уже бьется внутри тебя? Я хочу, чтобы Его сердце билось внутри моего. Чтобы Его жизнь, она стала моей жизнью.